я как маленький ребенок баловался ну, со да. Ну, прикалывался. Вот. Он мне подозвал, иди сюда, ты чё, обижаешь моего дядю? Я говорю, извините меня, пожалуйста, я вижу, что большой ну, громила стоит. Я больше не буду. Он говорит, пойдем сюда. Он отводит меня, ведет меня в сарай. И я понимаю, что я в своем глубоком детстве понимаю, куда он меня ведет. А мне рассказывали про этот сарай, что очень страшно в детстве мои родители. Вот, я думаю, зачем он меня туда идет. И когда он в трусах э, стоит, э, и я понимаю, я даже отца не видел своего трусах. как-то вот, так, вот такой советский союз. Тебе было пять лет. Да, да. И для меня, у меня такие глаза, я ничего не понимаю. Он мне заводит в комнату, закрывает дверь. И, и говорит, он с тобой надругался. Да, он с тобой надругался. Это было раз, два, что два я раза, что да да, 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 да. Это было два раза. Первый день и через промежуток времени, где-то. Месяц. И что дальше произошло в твоей жизни? Я не мог никому что сказать, потому что боялся, он пригрозил моему отцу там присыл. я вообще об этом я никому не рассказывал. Это была тайна всей моей жизни и боль. И потом, когда я начал расти, в один переломный возраст, когда мы с одноклассниками шли, и нужно было, и все говорили про девочек, я тоже дергал косички, все это было. Я понимаю, что мой взгляд начинает смотреть на мальчиков. А я, обсуждая с ребятами, ну, по дороге, едя со школы, я понимаю, что они не говорят о мальчиках, они больше говорят о девочках. О девочках. И я думаю, ничего себе, значит, что-то во мне не так. И потом в дальнейшем, когда я начал взрослеть, я понял, что это, это, эта ситуация называется гомосексуализм, Что я гей. Тем более я начал... В то, в то время я каким-то каким-то образом был такой девчушкой, что просто, ну не знаю, на меня на остановке говорили, это девочка или мальчик э, моей маме? я говорю, а я там стою внутри, я понимаю, почему это. Я не могу сказать, потому что ну, я об этом молчал. Я понимаю, То есть что все время тебя начали преследовать гомосексуальные мысли, да. но ты понимал всегда, что они не потому, что ты родился гомосексуалистом, а потому что из-за той трагедии, которую ты претерпел в детстве. Да. Потому что многие вообще во всем мире говорят, что это значит ты родился. Вот. Но он прекрасно это прекрасно понимал, что это из-за той травмы, которую ему принесли этот мужчина. Меня в детстве били, гоняли, то есть это все было. Потому что я был какой-то ну, другой, тем более я жил в Узбекистане. Вот. Один белый среди черных, темный, конечно, загорел. Вот. И к 18 годам пройдя всю эту жизнь, у меня все это накапливалось, все какие-то, кто-то скажет что-то, где-то увижу, где-то пойму, где-то услышу об этом, в гомосексуализме. И в 18 годах это просто все лопнуло. Я просто взорвалось,